О, если б стих мой слабый мог Тебя, Христос, изобразить, Твой бледный лик, предсмертный вздох, Пред миром снова оживить, Твое высокое прекрасное чело, Что столько дум носило жгучих, Что столько мыслей светлой принесло, Теперь в крови от терниев колючих Твои уста, что непрестанно звали, Всегда к любви, к добру стремились, Что нас прощать друг друга научали, Распухли от ударов и от жажды запеклись. А руки, руки дивные твои, Ты их и к нам протягивал сквозь тучи и туманы, Чтобы и нас ввести в число детей твоих. Разорваны, превращены в сплошные раны, А что могу сказать я о твоих глазах? Они погасли, как лучи деницы, И лишь последняя прощальная слеза, Слеза любви повисла на ресницах. О, смерть преступная, кто дал тебе такое право безжалостно казнить невинного Христа? Но это за мои грехи, чтоб я вошла во славу, немеют и дрожат мои уста. Склоняюсь я пред жертвою Христовой, тянусь руками к дорогим Его ногам, прижаться к ним — Хочу горячую щекою и волю дать раскаяние слезам. Аминь.